Всем привет! С вами Кирилл ТВ. И сегодня я покажу, что случилось после грозы и молнии и дождя, который был вчера ночью. Вот. Поваленная береза большая. Еще одна береза, но она уже нагнулась. Это вообще поваленная. Тут еще одна береза поваленная. Там еще одна береза поваленная. Вон. Засохла уже, а это уже нагнутая. Это нагнулась березка. Так вот, вот так вот. Тут ветка просто упала с этой березы. Тут мой шалаш вот такой вот. Тут первый этаж. Такая лавочка типа. А это второй этаж. Но он еще не доделанный домик. Так вот, вот так вот. Тут соседний дом. Пойдем покажу еще некоторые дома. Ну или что-нибудь другое. Так вот все, вот так вот. Сегодня, наверное, тоже будет дождь. По погоде видно. Так. Ну все, всем пока. Ставьте комментарии, лайки, подписывайтесь на канал. И я вам покажу нашу базу с друзьями. Там трехэтажный домик. Главное, чтобы набралось 5 лайков и 5 подписчиков. Тогда я вам покажу. А теперь всем пока!